Ребята, всем привет! У нас сегодня теплынь, минус 13, хоть в шортах ходи. И мы сегодня едем на горке кататься с парнями. Мама с Аней и Максимкой будут дома, а мы с ребятишками поедем, покатаемся на горке. Собираемся, тут целая делегация у нас. Что брать, что не брать, что будет, что не будет. Мы придумали новый транспорт. Понятно. У нас в этом году трагедия. Заливает всех. Заливает достаточно серьезно. Вот это, а там сверху, а там ручей есть. И он всегда нормально тек. А вот это мои мысли такие. Из-за изменения погоды, вот видно, да, трактором копали по руслу лед. Вот это все лед. И там трактор вон внизу еще копает. Вот это пол зимы. Заливает. Только хорошие морозы станут, все не заливает. Ручейка нет, он где-то внутри там течет. Только что-то температуры поменялись, сразу начинает вытекать наверх и поверху льет, просто заливает людей. Вот с этой стороны видно, как позаливало, аж целые заборы потонули в воде. Видишь. Хорошо, тут накатано. Тут ездят часто, наверное, да. Катает здесь всех. А вон другая горка накатана, смотрите. Или то что-то кто-то тянул. Сейчас посмотрим. Разломали здесь горку. Непонятно, что здесь делали. Повыгребали. Да, сын, поломали. И тут непонятно, где теперь кататься. Наверное, вот здесь, с этой стороны. Вот тут вот наезжено. Аж оттуда. И вот аж туда. О, ребята, тут есть горка. Кто первый? Давай, Паш. Ну что, первый гоу. Садись в него. Не ложись. Ты носки подсбиваешь. Будешь? Тебя где-нибудь подкинет, будешь? Давай, садись в него. Давай, ты же говорил, что там за горка? Это ж не лыжи. Ага, ну давай. Поздравляю, Паша. У меня очки надо одевать. Давай, Саша. О, пап, можно вот отсюда вот кататься. На расслабончике. Можно. Давай. Держись. Аж туда залетел. Ну? Это горочки снизу. Лучше вот оттуда не кататься, лучше отсюда кататься. Или вот чуть-чуть заходить. За ручки держись только. И ногами подруливай, чтобы на эту сторону уйти, возле меня, чтобы ты прошел. А очки чё не взял? Все, я с самой верхушки поеду.
Красавчик! Еще один пошел в снег. Медленно? Да. Теперь уже медленно? То залетел в снег, а теперь медленно. Мы сейчас с Пашей спустимся на низ. Паша уже убежал туда. Там вон костер полили, мы сейчас туда спустимся машиной. Будем полить костер, а вы катайтесь. Саша пошел. Мы уже тут внизу. Сейчас мы его посмотрим, как они тут летают. Классная сегодня погода такая, так тепло, как будто по-весеннему. Очень круто. Ну вот. Я своих дров взял, здесь что были. И сейчас у нас будет супер шикарный костер. Ты очки возьми, Паш. Вот это будет совершенно другое дело. Теперь глаза не будет слепить и снег не будет лететь, правильно? Угу. Саша, он по лесу ходит, смотрит, как снег падает. Говорит, папа, так классно, мне так нравится. Понравилось? Да. Ну, видишь, как хорошо. Кто-то к нам едет тоже на горку. Сейчас будет веселее. Тоже тут детки приехали на тюбах. Но я их снимать не буду, машину тоже не буду снимать. Красавчик. Тёмка летчик. Такой красавцы два. Класс. Меня просто уже не очень. Сашка едет. Аккуратно на трассе! Я не видел. Я не видел. Молодец, держишься крепко, хорошо. Нравится, Боря? Да. Короче, то, что я понял, нельзя вот его пускать назад. Ты едешь себе спокойненько, и вдруг тебе бац в спину. Ты разгоняешься, он тебя то ли обгоняет, то ли самого толкает. Ты ничего не видишь. Пытаешься затормозить, и еще больше ничего не видишь. Врезайся в кучи. А если тебя заносит, то уже... Если тормозишь, тебя снова врезаются. Понятно. Короче, я отдыхаю. Отдыхай. У нас уже костер разгорелся. Сейчас будем... Сардельки будем же. Нет, не туда. Нужно в машину положить. Там не оставляй. Часовые на посту. Да. Ложатся спать они ко сну. Не, на посту спать нельзя. Ко сну можно. Сардельки. Хлебушек. Сейчас покушаем. И будем ехать домой. Получается? Да. О, видишь, как открылось хорошо. Вся компания вместе. Я очень буду сидеть. У меня кусок отвалился. Я очень буду сидеть. Где ты будешь сидеть? У нас один стульчик. Вот, иди сюда. Он к Паше иди. Садись. Вот это вот лесная дорога. Вот это. Тут практически вообще никто не ездит. Боря со мной в машине. А ребята здесь. Я их уже кружок прокатил. За машиной потихоньку. Как вам впечатление? Морозится. Привет.
Ребята веселые, счастливые, поснимали курточки. Снегом позасыпало их. Нормально? Играть. Круто. Нормально? Понравилось? Да, кроме того, что я там дискотеку устроил. Вашу мне дискотеку устроил. Короче, это как-то что-то непонятно случилось. У Паши шарф был. Его засосало под мой тёп, я его вытащил, кинул Паше. Паша потом мне начал мстить из-за того, что он подумал, что это я шарф тянул. Он ногу положил, и мне придется сначала одну ногу, потом вторую, и мне процент. В общем, покатушки удались. Едем мы домой к нашим девочкам. Это видно, пока нас не было. Вот это нас тут заливает Уже вообще. не было, пока мы... Что? Нас тут заливает. Я пошел прогуляюсь. Не прогуляться, не на парад. Все, я пошел. А папа? Сейчас пойдем. Куда ты пошел? Ты домой не дойдешь. Сиди в машине. Да. И как теперь нам быть? Все, ребята, прикатили мы домой, переплыли через ту лужу, потихоньку, аккуратно. Я думал поехать через верх, не выехали мы там, даже на 2 мостах. Снег везде, дороги нету. Сходил с другой стороны посмотреть, а там перекопано. Ну, трактор, он на заднем плане гудит, копает, чтобы вода сливалась. В общем, потихоньку мы переехали, потом там все замерзнет. И будем как-то потихоньку ездить. А сейчас мы дома. С машины я уже практически все убрал. Осталось вон сверху тюбы снять. Все тогда. Пока-пока. До новых видео.